Здравствуйте, мои дорогие зрители! Приветствую вас у своего камина. С вами психотерапевт Наталья Холодова. Сегодня хочу рассказать вам пару анекдотов. Возможно, это менее серьезно, чем про глубокие мудрые притчи, но иногда хочется просто посмеяться. Итак, анекдот первый, который сегодня хочу рассказать, это для женщин. Одна женщина советует другой: «Послушай, ну что ты все время ревнуешь своего мужа? Ну и что, как он бегает за одной юбкой, за другой? Ну вот моя собака, когда я ее выгуливаю, она тоже бегает за всеми машинами подряд. Но когда она все-таки догонит машину, она порой не знает, что с ней делать». Мораль такая этого анекдота: мудрая женщина позволит своему мужу нагулять где-то аппетит, но сделает так, с помощью своих хитростей и обаяния, чтобы он обязательно поел дома. Ну и второй анекдот на другую тему. Лифтер спускается с пассажиром. Пассажир оказался очень болтливый и пристает к нему: «А скажите, пожалуйста, вот у вас тяжелая работа?» Да, дорогой, очень тяжелая. А в чем же она тяжелая? Что самое тяжелое у вас? Спуски? Да нет, какие спуски? Не спуски. А что, подъемы, да, подъемы? Да нет, не подъемы. А что тогда самое тяжелое? Может быть, то, что лифт периодически застревает? Да нет, что вы, не это. А что, может, электричество выключается или дверь заедает? Да нет, не в этом дело. Так в чем же, что же для вас самое тяжелое? Вопросы, исключительно вопросы. Очень идиотские вопросы. Ну все, на этом все. Желаю вам веселого вечера, побольше юмора, почаще смейтесь, улыбайтесь, смотрите веселые фильмы и приходите к нам на огонек. До встречи!